Наша презентация посвящается столетию почетного гражданина города Рязани Соловьевой Надежды Ивановны. Тридцатого сентября 1915 года в Катав-Ивановске в семье Ивана Прокопьевича и Александры Васильевны Кузнецовых родилась дочь, которую нарекли Надеждой. В начале 30-х годов Надежда Ивановна окончила педагогический техникум в Катав-Ивановске и была направлена в Василовскую школу учителем начальных классов. В 1934 году она поступила в медицинский институт города Перми. В 1939 году, после окончания института, Надежда Ивановна работала в родном Катав-Ивановске в туберкулезном отделении. В мае 1940 года Надежду Ивановну назначают главным врачом Рязанской больницы. Доводилось быть главному и единственному тогда врачу не только терапевтом, но и фтизиатром, хирургом и акушером. Первые 3 года в Рязанской больнице были самыми нелегкими, но они дали Надежде Ивановне многое, закалили, обогатили опытом, вселили уверенность. 6 десятилетий трудовая деятельность Надежды Ивановны была связана с Рязанью. Настоящим врачом может стать только настоящий человек, а настоящий человек никогда не останется равнодушным перед лицом человеческих страданий. Именно таким доктором с большой буквы и была Надежда Ивановна Соловьёва. Какое счастье охватывает врача, когда ему удается выйти победителем в единоборстве с недугом и вернуть к жизни человека. Таков удел, такова доля врача. Свою судьбу Надежда Ивановна встретила на операционном столе, делая будущему мужу сложную операцию головного мозга. В 1944 году в семье Соловьёвых родился первенец Евгений. Сейчас Евгений Иванович, председатель Совета ветеранов города Рязани. В 1948 году в семье родился сын Андрей. Сейчас Андрей Иванович педагог детской школы искусств. Если больному после разговора с врачом не стало легче, это не врач. Именно эта фраза стала ее жизненным кредо. Прошу всех почтить память Соловьевой Надежды Ивановны минутой молчания.